Сейчас мы перешли на другую сторону леса. Да. Ну и ладно. Но зато мы видели ящики. Видите, пятую серию вашего леса. Вот деревня. Ляг-маляг. Лес. Вот кабачок. И ждите мою песню. Она сегодня выйдет 12, 16:00, так что ждите. Или будете ответиться любую песню свою, которую напишите под комментарий. Качал лайк, подписывайтесь. Всем пока.